Неужели ты, девочки, непослушный? Мои сладочки, Катюшка, моя Катюшечка. Где моя Дзюсюка? Где моя Катюшечка? Где мои сладочки? Где мои любимые? Где мои девчулечки? Где мои золотулечки? Где мои золотулечки? И вот ревнюля пришла. И одна, и вторая ревнюля пришла. И все ревнючие, золотучие. Золотучие ревнючие, Катюшенька моя любимая. Катюш. Ой, Джессика, конечно же. Да, мои любимые девочки, мои хорошие, мои любимые, да, мои золотули. Золотули, мои золотули. Бусёк ты, моя бусёк ты, лохматушечная. Ой, бусёк. Ой, бусёки ты, бусёки. Ой, золотой. Лохматый. Не стриженный, мамка, не стрижет. Не стрижет тебя, золотой мой. А уже борода. Уже надо... Ну, в зиму не буду стричь тебя. Не буду. И Катюшку не буду. И Катюшку мою писюшку не буду. Ты моя сладочка, моя самая умная. Кто моя самая умная девочка? Кто моя умница? Вот она, умница моя. Это самая умница? А это вот самые непослушные девочки, да? Непослушные самые. Но самые хорошие мои девочки. Самые мои девочки любимые. Да. А где тут? Вот и вот она. И вот она, зайка моя. Пришла, да? Пришла, спряталась. Вот она. Все здесь, Катюшка моя. Все здесь. Мамочку любит моя девочка. Обнимашки. У нас сегодня со всеми обнимашки. И с собачками, и с кошечками. А Мистюшка ревнивая.